Мальчишки и девчонки, а также их родители. Увлекательно и осторожно многочисленные зрители, не оставившие ни одного свободного места в зале, погружаются в поучительную историю, которая так знакома многим из них. Главный герой спектакля, мальчик Стив в объемной толстовке и модных джинсах, живет в виртуальном, полном электронных устройств мире. Он уже давно разучился видеть радость в обыденном, летних прогулках или же приятных встречах с друзьями. Самые верные его товарищи – компьютеры и телефоны. Бывает, залипаю в них, бывает иногда, но иногда есть перерывы для этого, чтобы… Сначала нужно, например, где-нибудь полазил, поиграл, и потом ты должен сделать перерыв, чтобы твоя голова отдохнула от всех этих гаджетов, глаза отдохнули, чтобы, чем бы ты занялся, порисовал, почитал. Интересно, как актеры работают куклами, как это все делают. Сейчас в школе занимаюсь театром. Мы уже с театральной группой выступали и заняли гран-при «Ложкин дом», кукольный театр. Во-первых, расширение кругозора. Во-вторых, повышение словарного запаса. В-третьих, какие-то эмоции ребенок новые изучает. Я считаю, что походы в театр – это вообще для детей очень важно. У нас по возможности от школы и от других кружков взяты практически на все билеты. «Ошибка 404». Современный спектакль от испанских режиссеров путешествует по миру уже на протяжении года. Албания, Словения, Польша, Финляндия и Южная Корея. На каждой сцене его встречают по-разному, однако главная идея близка всем. Идея спектакля зародилась, когда я увидел, как много маленьких детей 5-летнего возраста постоянно используют телефоны, пропадают в них. И я решил, что должен создать что-нибудь, чтобы решить эту проблему. Ведь такая проблема, она есть, и она очень большая для детей. Это уже 5-й раз, когда я приезжаю в Россию. Я люблю эту страну, ее еду, людей. Я в восторге. На островах чудес увлекательные приключения в сказочный мир кукольного искусства в рамках одноименного Сахалинского фестиваля не закончатся. На островной сцене выступят актеры из 10 стран мира. Их театральные постановки продолжат собирать зрителей вплоть до 16 октября. Юлия Браташова, Эрнст Гильц, Новости 65.